Всем привет! Сегодня у нас 26 марта, 11:30 утра, и у нас сумасшедшая погода в Хургаде. Ветер, это я еще стою возле забора, а так просто сдувает с ног. На море то же самое, волны гоняют туда-сюда, здесь у нас мелководье. А там дальше уже вот это темное, это кораллы, туда ближе к зените. Они опять обнажились, отлив. Все, смотрите, как переливается. Обычно здесь прям тишь да гладь, как Мальдивы. А сейчас опять мутно. Плескается водичка. Я не знаю, сколько в градусах, если честно. Ну, мы также в майках, шортах. Не холодно, ветер не холодный. Сейчас намажемся. Народу почти никого. Вон, видите, там песок гуляет, глаза все сыпет. Все равно все плавают, все купаются. Понятно, что когда штиль, оно теплее и комфортнее. Ну и сейчас тоже, в принципе, не холодно совсем. Единственное, что в такие волны тяжело плавать. У меня даже телефон из рук вырывает ветер. Такие вот порывы здесь. Что, пойдем плавать? Луиз, пойдем плавать? Понятно. Ребенок занят.